Делаем подиум вот для этого камина. Наклеили скотч и будем крепить демпферную ленту. Две высоты ленты составили примерно 25 сантиметров. Лента готова. Можно брать кирпичи и начинать вкладывать контур подиума. Готовы к укладке кирпичей. Выработали один таз цемента и положили первый слой. Промежуточный этап показываю. Вы спросите, а откуда мы берем кирпич? А я вам скажу. Кирпич мы берем вот из этой кучи, которая осталась от разборки сараев. Черновой подиум почти готов. Готовы заливать раствор. Расперли вот такими блоками солнышком. Поликарбонат. Подиум залит. Зеркальная гладь. Вот здесь вот небольшой перепадик, чуть-чуть завал получился, но будем выравнивать с плиткой. В следующем ролике покажу отделку камина вот такими кабанчиками. В третьей части ролика покажу установку самого камина. Эко-камин Дель Бавария.